Ассаламу алейкум. Доброго времени суток всем. Ильяс Чигаурий. Итак, подведем итоги. После скандального выступления Деньга Халидова, далее в тексте мы будем его называть данный персонаж, сразу несколько знакомых обратились ко мне с просьбой дать ему объективную оценку. Меня, однако, больше интересовала реакция интернет-сообщества, чем и объясняется взятая мной пауза. И действительно, вскоре последовало второе интервью данного персонажа, в котором он попытался оправдаться за свои инсинуации, дескать, его неправильно поняли. В этом же интервью он назвал меня кистинцем из Грузии и своим другом или же хорошим товарищем. И то, и другое является неправдой. Хорош друг, не знающий мое происхождение. Я чеченец из Чечни, а не кистинец из Грузии. И я ему вовсе не друг и не товарищ. А знакомство с данным персонажем состоялось при следующих обстоятельствах. В 2004 году в Москве состоялась презентация 4-го тома «Очерки истории и государственного устройства чеченцев с древнейших времен». Презентация была многолюдной, присутствовали представители Академии наук России, Министерства культуры России, различных общественных организаций и представители национальностей Кавказа, чеченцы, ингуши, кабардинцы, армяне, осетины и другие. Во время презентации ныне покойный Лечи Салигов, который сам был из числа первых общественников, познакомил меня с данным персонажем, представив его как общественника. Примечательная деталь. При знакомстве данный персонаж представился даргинцем, хотя сам является этническим аварцем, как теперь выясняется. Именно Лечо попросил подарить ему мою книгу, что я и сделал. И забегая вперед, хочу сказать, что данный персонаж, судя по его высказываниям, за прошедшие 20 лет так и не смог осмыслить ее содержание. Откровенным враньем, извиняюсь за выражение, является его утверждение, что у нас с ним якобы были какие-то беседы. Я действительно видел его несколько раз на различных презентациях и подобных мероприятиях, но каких-либо серьезных бесед не было. Хочу также сразу же отметить, что отзыв данного персонажа о моей книге, опубликованной в 1997 году, по содержанию разительно отличается от его современных высказываний. Ниже будут приведены цитаты из его выступлений с целью наглядно продемонстрировать двуличие и лицемерие этого человека. Цитирую. Несколько месяцев назад один из первых томов мне удалось просмотреть. И я искренне обрадовался, увидев, что появился автор с нетрадиционным, нестандартным взглядом на историю восточно-кавказских, а конкретно дагестано-чеченских народов. Конец цитаты. Но радость его объяснялась очень просто. Данный персонаж увидел возможность связать воедино дагестано-нахскую историю с хурито-уральским миром. Таким нехитрым способом пришел к выводу, что мы осколки древнейших цивилизаций, самых древних, это цитата, у которых, я не побоюсь это утверждать, и думаю, Чигаури меня здесь поддержит, индоевропейские народы воспринимали некоторые существенные элементы политической культуры, здесь есть полное заимствование. Конец цитаты. Достаточно просто сопоставить выступление 2004 года с тем, что прозвучало сейчас, чтобы убедиться в его двуличии. Хочу еще раз подчеркнуть, данный персонаж в моих ранних работах заинтересовал возможность в рамках восточно-кавказской общности связать древнейшую историю Дагестана с хурито-уральским миром. В то время в языкознании господствовало представление о наличии двух языковых ветвей.
Западно-Кавказской – это Абхазо-Адыгской, и Восточно-Кавказской – это Нахско-Дагестанской. Соответственно, чеченская история исследовалась в рамках Восточно-Кавказской ветви, Северо-Кавказской семьи языков, разумеется. Сегодня очевидно, что это во многом было результатом слабой изученности нахских языков и предвзятого отношения некоторых ученых к данной проблематике. Должен признать, что на раннем этапе своей исследовательской деятельности я не исключал возможность генетического родства нахско-дагестанских языков с хурито-уральским миром в рамках Восточно-Кавказской ветви. Все, что сегодня доказано наукой, когда-то начиналось с гипотез, и путь к истине шел путем проб и ошибок. Тем более, что в те времена было принято полностью полагаться на результаты крупных ученых в этом направлении. Но, как показало время, в науке авторитетов быть не должно. Любой исследователь должен начать свое исследование с первоисточников и анализа основополагающих работ. На этом пути разрабатываются разные направления, сталкиваются разные, порой прямо противоположные взгляды по одним и тем вопросам. По сути, мой первый пятитомник – это предисловие к истории нахских народов, своего рода вхождение в тему. Лишь благодаря долгим годам работы в Институте языкознания Российской академии наук мои исследования вышли на принципиально новый уровень, позволяющий подвести надежную доказательную базу под давно предполагаемое автором Шумера Хурита Урарта-Нахское генетическое родство в рамках единой центрально-кавказской ветви северно-кавказской семьи. Одновременно было доказано существование не двух, а трех кавказских языковых ветвей – абхазо-адыгской, нахской и дагестанской. Само собой разумеется, что в своих работах я опирался на достижения старшего поколения ученых-компаративистов, имена которых нет необходимости перечислять в данном случае. Факт, что уже на ранней стадии кавказских исследований высказывались догадки о близости древних нахов с хурито-урартами. Если взять за основу только практические работы, которые перешли от догадок и предположений в практическую плоскость изучения этого родства, можно привести целый ряд исследователей. Брауна и Климова еще в 1954 году, выступившие с докладом об историческом взаимоотношении уральского и иберийско-кавказских языков на 5-й, в кавычках, 11-й научной сессии Института языкознания Академии наук Грузинской ССР в Тбилиси. Их результаты попытался развить Дешериев, Дьяконов, Джаукян. Целый ряд известных компаративистов, например, Дьяконов и Джаукян в своих работах 60-х, 70-х годов хурито-уральский лексический материал сопоставляли в преобладающем своем большинстве с нахским материалом прежде всего. И лишь когда подключилась Московская школа компаративистов в лице Старостина, по его инициативе началось более широкое применение дагестанского лексического материала, так как он специализировался на дагестанских языках и считал, что у исследований в этом направлении есть перспектива. В 1988 году была опубликована совместная работа Дьяконова и Старостина «Хурито-уральский и восточно-кавказские языки». Кстати, ранее, 2 годами ранее она вышла на английском языке, насколько я помню, в которой 168 хурито-уральских лексем, преимущественно из числа базисной лексики, а которой не хватало, значит, суммировалась за счет другой культурной лексики из тех же языков. Сопоставлялись с нахско-дагестанскими языковыми подгруппами. Наибольшую близость к хурито-уральским языкам обнаружила нахская подгруппа 97 схождений из 168 якобы. Далее следовали по убыванию лезгинские, варо-андоцетские языки и прочие подгруппы. В некоторых языках сопоставление было лишь 8 или 9, что
вообще несерьезно, как вы понимаете. Проведенный позднее мой собственный анализ тех же 168 лексем позволил дополнить число нахских соответствий до 168, то есть 100%. Одновременно выявилось наличие фонетических и семантических несоответствий в дагестанских подгруппах. Очевидно, что Дьяконов и Старостин исходили из концепции общности нахско-дагестанских языков и по возможности подтягивали отстававший в количественном отношении материал по дагестанским языкам, одновременно принижая количество нахских соответствий. У них были, как говорится, свои задачи. И это при том, что на тот момент степень изученности дагестанских языков был значительно выше, чем нахских. Я сейчас по тексту говорю, что все, что я говорю, я опираюсь на источники и делаю в тексте отсылки. И здесь прилагается список использованной литературы, с которым слушатель может ознакомиться с печатным вариантом материала. Далее. То есть на самом деле имело место стопроцентное совпадение нахских и хурито-уральских лексем и некоторых грамматических соответствий. Материал также четко показал, что наибольшее количество схождений в дагестанских языках приходится на языки, ареалы которых непосредственно примыкали к хурито-уральскому ареалу и сегодняшнему ареалу нахских языков. При том, что лезгинские языки какое-то время, вероятно, контактировали непосредственно с хурито-уральским миром, а затем с нахскими языками на территории уже поздней Кавказской Албании. Что касается аваро-андесских языков, то они напрямую контактировали и контактируют только с нахскими языками. Исторически аваро-андесские языковые подгруппы находятся в постоянной диффузии с нахским миром, чем объясняется наличие у них значительного числа нахских заимствований. При этом все они располагают общекавказским лексическим фондом. Нужно добавить, что практически весь нахский материал в упомянутом исследовании имеет прямые соответствия, в то время как дагестанские соответствия демонстрируют лишь этимологические, то есть непрямые соответствия. Что это означает? Вы можете сами обратиться к источникам, которые здесь задействованы, и там вы поймете значение некоторой специфической терминологии, и сами можете уже разобраться. Мы же идем дальше. Что демонстрирует отдаленность дагестанских языков от хурито-уральского мира в количественном и качественном отношении? Анахские языки входят с ними в одну ветвь генетически родственных языков ближайшего круга, самого близкого круга. Со временем тот же Старостин пришел к выводу, что нахская языковая группа занимает центральное место между абхазо-адыгскими и дагестанскими языками. Это нашло отражение в составленном им вместе с Николаевым северокавказском этимологическом словаре, в котором указывается, что нахские языки локализуются на периферии общевосточно-кавказского ареала и в таком же отделении, соответственно, от западно-кавказского ареала. Кстати, нахским материалом в этой книге занимался Николаев, а не Старостин. Старостин занимался дагестанскими материалами. Многие путают и думают, что Старостин сделал такой большой вклад в эти исследования, но на самом деле Старостин, уже покойный, к сожалению, сделал немало завалов для чеченской исторической науки, которые нам еще предстоит разгребать. Далее. Более того, проведенный фонетический анализ о специфике нахских языков внутри кавказских соответствий показал особый статус нахской ветви, противопоставленной дагестанским языкам. И при рассмотрении просеверокавказских этимологий это обязательно должно учитываться. Поэтому при анализе общей северокавказской фонетики необходимо оперировать данными трех ветвей – абхазо-адыгской, нахской и дагестанской, принципиально различными по тенденциям отражения старых фонем.
Это принципиально, поскольку нам для сопоставления с хуррито-уральским материалом навязывалась восточно-кавказская реконструкция нахских основ в составе дагестанских основ, что только мешало при сопоставлении и искажало пронахские реконструкции. Проведенный анализ имеющегося хуррито-уральского материала, это около 860 корней, показал полное соответствие с нахским материалом. Практически это весь имеющийся в научном мире хуррито-уральский материал, не считая там дефектные какие-то отдельные элементы, которые как бы не могут объективно исследоваться. То же самое демонстрирует фонетические показатели с особыми нахскими сочетаниями, согласных целый ряд грамматических соответствий, в которых можно выделить особые нахские суффиксы человека, особые множественные числа, соответствие на всех уровнях. Некоторые показатели морфологии и синтаксиса в целом выявленные параллели в хуррито-уральских языках по-своему отражают специфические особенности, типичные только для нахских языков, в отличие от дагестанских. Вот. Что касается параллелей с шумерским языковым материалом, то выявлены регулярные соответствия шумерской и нахской лексики и, соответственно, с хуррито-уральским материалом, охватывающий практически весь шумерский лексический материал. Более 2030 основ, что охватывает весь язык. В данном случае достаточно было бы общих совпадений в базисной лексике, но мы сопоставили весь язык. Что такое базисная лексика, вы тоже можете узнать из специальной литературы, но скажу в двух словах. Есть такая работа американского ученого-лингвиста Сводыши, называется «100-словник Сводыши базисной лексики». Это, так сказать, самая устойчивая, значит, исконная лексика, которая не вымывается другими языками. А для исследования и выявления этой лексики существует специальная методология, определяющая индекс колебания и так далее, и так далее. И российская школа компаративистов использует 110-словник. К 100 сводовскому списку добавили еще 10 лексем из списка Яхонтова, 35-словника, и таким образом якобы усилили этот список для большей надежности. В данном случае достаточно было бы действительно общих совпадений базисной лексики, но мы сопоставили весь язык, что исключает любую случайность. То же самое можно сказать о грамматических и фонетических соответствиях. В целом же объем выявленных соответствий настолько обширен, что позволяет трактовать шумерский язык наряду с хуррито-уральским не просто как северокавказский, но как относящийся именно к нахской ветви северокавказской семьи. Все это говорит о том, что шумерские, хуррито-уральские и нахские языки принадлежат к одной языковой ветви, проявляющей на всех уровнях генетическое родство, разделяемое лишь хронологическими уровнями, что позволяет говорить однозначно о языках предков и языках потомков со своими общими для них инновациями, характерными для этих языков и не отражающиеся ни в дагестанских, ни в абхазо-адыгских языках. Помимо всего имеющегося археологического, антропологического и прочее материалов, находят полное соответствие общности духовной и материальной культуры, чьи традиции и опыт общественного и государственного устройства корнями уходят в Закавказье и Переднюю Азию, к первоначальному ареалу обитания и расселения. И здесь самое время вспомнить транслируемые данным персонажем настойчивые призывы к части дагестанских историков забыть о Шумере, обращенной не только к своим, но и в первую очередь к чеченским исследователям. В частности, мои исследования, в том числе как раз и выявили родственные генетические связи коренных северокавказских народов, восходящие к просеверокавказскому языковому единству и их последующее разделение на 3 языковые ветви, самостоятельно развивающиеся уже не одно тысячелетие.
При этом только нахские языки входят в одну ветвь с шумеро-хурито-уральскими языками, что указывает на их прямое генетическое родство, в то время как абхазо-адыгские и дагестанские языки представляют собой отдельные самостоятельные ветви, отошедшие от северокавказского массива задолго до шумерского хронологического уровня. Что же касается этнической истории народов нахской ветви северокавказских языков, то ей посвящен второй том, книга Илис Сигаурик «Истокам и ареалам нахского этноса» по данным археологии. Все вышеперечисленное можете найти в первом томе того же сочинения. Исходный ареал просеверокавказской этноязыковой общности лежит в так называемом плодородном полумесяце, на территории которого зародилась неолитическая революция, коренным образом изменившая ход истории человечества. Что касается распада просеверокавказского единого языкового массива, первой отпала по всем показателям западно-кавказская ветвь, а в последующем дагестанская ветвь. Поэтому шумеро, хурито, урарта, нахский мир демонстрирует множество общих инноваций, характерных только для этих языков, и напрочь отсутствующих как в абхазо-адыгских, так и в дагестанских языках. Это показатели, демонстрирующие процесс самостоятельного развития. Ареал расселения шумеро, хурито, урарского, нахского этноса включает Переднюю и Малую Азию, Сирию и Палестину, Закавказье и центральную часть Кавказа задолго до появления в нем индоевропейских, прогрузинских и проармянских племен. Междисциплинарные исследования хронологически показывают всю географию распространения шумеро-хурита-урарта-нахского этнолингвокультурного массива с образованием различных археологических культур, родственных между собой от зарождения городских цивилизаций в Шумере, хуритских государств до появления Урарту и первых государственных образований в Закавказье. И это тоже часть истории чеченцев, ингушей и бацбийцев, то есть пронахских племен, прослеживаемая с глубокой древности до наших дней. Хотя и в общих чертах, но все же прослеживается не только появление на Центральном Кавказе новых этносов, но и сопряженные с ними миграционные и ассимиляционные процессы. В результате история нахов со временем превращалась в историю более поздних народов, с которыми они ассимилировались, явились субстратом, а в некоторых случаях и даже адстратом для других народов. Сегодня значительная часть истории нахов отражена в истории Армении, Грузии и Азербайджана, изначально антропотены. Она включала в историю этих государств и рассматривается как история этих государств. При этом роль нахов в истории этих стран, как правило, замалчивается, но тем не менее она все же прослеживается. Например, общепризнано, что протоармянские племена появились на территории Армянского Нагорья в XII веке до нашей эры. У других этносов тоже есть свои датировки появления и расселения. Мы их приводить не будем, нет никакой необходимости. Совсем недавно известный советский российский компаративист, доктор филологических наук Мудрак выявил около 480 слов, попавших в армянский язык из пронахского источника, непосредственно и характеризующих различные стороны жизни общества. Сам Мудрак указывал, что факт нахского влияния на фонетику армянского языка не может быть подвергнут сомнению. Другой пример, так называемые кавказско-албанские палимпсесты, датируемые концом VII и X веков нашей эры, обнаруживают ряд нахских лексических соответствий, а также некоторые другие особенности, характерные для нахских языков, что указывает на специфический контакт между нахскими языками и предками тех же удинцев. В данном случае речь идет о продолжительном контакте нахских и удинских языков, выразившегося в активном культурном влиянии нахских языков на удинский. Тем самым подтверждается первоначальное политическое и культурное доминирование нахов в Кавказской Албании. То же самое можно сказать о нахских заимствованиях в грузинском языке. Как правило, заимствования идут со стороны с культурным и политическим доминированием менее развитый язык. Напомним также,
сообщений из средневековых грузинских источников, например, Леонтия Мравели, Анаха Дурзука и их роли в ранней истории Грузии. К великому сожалению, данного персонажа и всех, кто разделяет его взгляды, хронологически прослеживается, как изначально ареал нахских народов вклинивались миграционные потоки иноязычных племен, под давлением которых постепенно сокращался ареал, собственно, нахов в Закавказье, а затем на Северном Кавказе. Сегодня бацвийцы стоят на пороге ассимиляции с грузинами, как это прежде произошло с двалами, цанарами, массохами и другими нахскими народами Закавказья, но чеченцы и ингуши сохраняют свою этнокультурную идентичность и антропологический расовый тип. И в этом смысле нахские языки, сохраняющие в себе всю память прежних поколений, народные легенды, мифы, предания, в которых зафиксированы доавраамические, добиблейские и докоранические предания о сотворении человека, всемирном потопе, зарождении человеческой цивилизации, является хранилищем истории современного нахов и сохраняет связь с хурито-уральским и шумерским миром. Поэтому то, что написано хурито-уральскими и шумерскими клинописными текстами, это тоже история нахов или их предков, восходящей к первой цивилизации человечества. Методика сравнительно-историческое изучение языков позволяет делать такие выводы, а также результаты, полученные, достоверные данные, полученные в результате исследований и прочий совокупный материал, тоже однозначно позволяет делать такие выводы. И как бы ни злопыхали товарищи, вроде данного персонажа, от этого никуда не денешься. Спешу также обрадовать его за последние 2 с лишним десятилетия, помимо моих работ чеченскими и не только авторами, опубликовано значительное число исследований по нахской и отдельно по чеченской истории. Назову только 2 публикации. Монография Гумба «Нахи. Вопросы этнокультурной истории первого тысячелетия до нашей эры» и подготовленная коллективом авторов «История нахов в Передней Азии, Кавказа и Чечни с древнейших времен до конца XV века». И как на этом фоне выглядит заявление данного персонажа и же с ним о том, что у чеченцев нет письменной истории, а выглядят они как откровенное вранье. Добавлю, что выражение «письменная история» совершенно бессмысленное, потому что история постоянно находится в динамике, она не бывает законченной. Что касается прошедших эпох, то чеченцы и в целом нахи располагают многократно большими источниками, чем дагестанские народы, как внутренние, так и внешние источники. Я здесь не буду перечислять их, и в этом нет никакой необходимости. Кстати, у абхазо-адыгских народов есть свой предшественник – хатский мир, с которым они связаны прямым генетическим родством и могут к нему апеллировать. А вот у дагестанских народов такой предшественник не выявлен. Я не собираюсь судить, почему это так. В первую очередь, это дело дагестанских ученых. Понимаю также, что в таком многонациональном регионе, как Дагестан, исследователям необходимо быть предельно объективными в своих выводах. К сожалению, довольно часто мы видим прямо противоположный подход, когда те или иные выводы явно несут печать политизированности, не говоря уже о том, что в силу большого количества народностей, населяющих Дагестан, мифотворчество можно умножить примерно на 40. Если эти сочинения собрать, их с избытком хватит, чтобы заполнить Российскую национальную библиотеку в Москве. И это одна из главных причин наличия существенных лакун в истории Дагестана. Например, одна из таких лакун истории Дагестана до исламской эпохи. При том, что имеется обширный археологический материал, привлечены арабоязычные и другие письменные источники. Указано, что Дагестан являлся северной провинцией Кавказской Албании, входил в состав хазарского каганата и еще много чего. Нет только четкого представления об истоках дагестанской этничности. Кто ваши предшественники? Когда-то же они обособились от просеверокавказской общности. Мы видим народы современного Дагестана, но не видим их исконных корней почему-то. В целом складывается представление, что предки коренных дагестанцев
пребывали в отрыве от остального кавказского мира. Только один пример. У дагестанцев отсутствует наарский эпос, занимающий важнейшее место в культурной идентичности абхазо-адыгов и нахов, а также пришлых даже осетин. Следы этого эпоса явственно прослеживаются даже в грузинской культуре, а в Дагестане только андийцы сохранили единственный элемент, связывающий их с нарским эпосом, это форма вежливого обращения нарт. Да и тот, скорее всего, заимствован у чеченцев. Наша позиция предельно проста. Историю Дагестана пусть пишут дагестанцы, а нас интересует только история чеченцев, в том числе проживающих на территории Дагестана и являющихся там коренным народом и частью чеченского этноса. А вот обиды, что чеченцы не желают делиться своим прошлым, то уже извините, история не терпит благотворительности. Но вернемся к данному персонажу. Очевидно, что одна из причин его нападок на чеченцев это то, что мы не спешим поделиться с дагестанцами своими достижениями в исторической науке и своим прошлым. И кто в этом случае испытывает комплекс неполноценности? Ответьте, пожалуйста. Тот же данный персонаж в своих инсинуациях об отсутствии письменной истории чеченцев особенно напирал на наличие значительного числа дагестанских нарративов, которые якобы отсутствуют у чеченцев. Спешу его разочаровать, такие нарративы есть. Ну, например, опубликованное еще в XIX веке предание о происхождении чеченцев существует в 4 редакциях. И в данном случае совершенно не важно, у кого этих нарративов больше. По своему содержанию они в значительной мере совпадают и полны противоречий, наличие которых объясняется тем фактом, что изначально они создавались как историко-публицистические произведения, призванные обосновать право различных феодальных династий и крупных обществ на определенной территории. И еще одна важная деталь. По большей части эти нарративы написаны в XVIII веке, и не только для местных феодалов и предводителей обществ, но и для чиновников российской администрации в качестве доказательства, очень сомнительного, конечно, их владельческого происхождения. Кстати, о происхождении дагестанских феодалов, которые в письменных обращениях к российскому начальству объявляли себя не иначе, как потомками пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Например, широкое распространение получила версия о принадлежности тарковских шамхалов к роду курайшитов, правивших в Мекке до принятия ислама ее жителями. Утверждается также, что власть шамхалов распространялась не только на весь Дагестан, но и чеченские земли вплоть до границ Кабарды. Видимо, чтобы тем самым подчеркнуть, что все остальное население Дагестана – зависимые сословия. Уже давно определенная часть дагестанских авторов всячески популяризирует домыслы о дагестанских феодальных владениях той же Чечне. Например, Айтберов выдал на гора историю о Дагестано-чеченском государственном образовании князей Турловых. Истинную цену этим открытием, в кавычках, дали российские авторы начала XX века. Все эти владельцы имели в указанное время зависимость от русских. Таким образом, сам собой отпадает рассказ о каком-то удельном правлении Турловых, распространявшемся на всю Чечню. Хочу только добавить, что по словам того же Айтберова, Турловы по происхождению являлись абадзехами, и при чем здесь дагестанцы тогда, спрашивается. Под большим вопросом и версия о курайшитском происхождении дагестанской знати. Например, в преданиях нагайцев говорится, что Шамхал был монгольским полководцем, управлявшим Дагестаном по повелению ханов Золотой Орды. Да и по большому счету, если дагестанские правящие элиты имеют арабское, абазехское, монгольское или тюркское происхождение, то кто вы сами, дагестанцы? Еще одна болезненная тема для узкомыслящих дагестанских националистов вроде данного персонажа – присутствие в Дагестане чеченцев, не ассоциирующих себя с дагестанцами. Буквально тысячелетием проживая на территории современного Дагестана, чеченцы сохраняют свою этническую идентичность и отказываются признавать себя дагестанцами, из-за чего в глазах дагестанских националистов они выглядят потенциальной пятой колонной, тяготеющей к Чечне, конечно же.
Особое раздражение у них вызывают факты, указывающие на широкое историческое присутствие этнических чеченцев на территории Дагестана. И чтобы исключить их из истории Дагестана, используется довольно примитивный способ – перенести на глубокую древность современную демографическую ситуацию, внушая мысль, что так было всегда. И именно при таком подходе для чеченцев нет места не только в горном Дагестане, но и на его равнинной части. Более того, появляются публикации, в которых утверждается, что в прошлом дагестанцы занимали территорию вплоть до восточного берега реки Аргун. Яркий пример такого подхода официально издаваемых исторических работах первое появление чеченцев на территории современного Дагестана признается только с последней трети XVIII века, в лучшем случае с XVI века. И это несмотря на то, что образование наиболее древних акинских селений Парчхой и Юртаул датируется концом XIV века. Между тем, чтобы убедиться в древней миграции нахов в северную равнинную часть Дагестана, достаточно просто внимательно изучить географическую карту. И сразу же становится понятной неизбежность миграции избыточного населения из гор на стыке Чеченской и Дагестанской республик в Терско-Сулакское междуречье. Сюда же постоянно вторгались кочевые народы. На этой территории скотоводческие и земледельческие типы хозяйствования успешно дополняли друг друга, образуя два сектора региональной экономики и одновременно служа экономической базой для политического консенсуса. Этот своеобразный симбиоз между кочевым и оседлым населением Северного Кавказа возник еще в скифо-сарматскую эпоху, а затем поддерживался вплоть до наступления нового времени. Стоит напомнить также, что границы Дагестана довольно часто изменялись, причем весьма в значительных масштабах. Так, начало интеграции Терско-Сулакского междуречья в состав Дагестана связано с деятельностью султана Махмуда и относится к первой трети XVII века. Можно напомнить также, что Хасавюртовский район изначально входил в состав Терской области и только в начале 1921 года вместе с прилегающим к нему Каспийским побережьем был включен в состав Советской Социалистической Республики Дагестан. А территории, лежащие к северу от Терека, вошли в состав Дагестана только в хрущевский период. Весьма примечательно признание данного персонажа, что в 1943 году руководство Дагестана дало согласие создать Ауховский район только с целью облегчить депортацию чеченцев. Как вам это нравится? И на том спасибо. Он только не вспомнил, что самостоятельное Ауховское Акинское общество, как отдельная административная единица, просуществовало с XIV века до 20 января 1921 года, пока не было ликвидировано при включении в состав Дагестана. Сегодня дагестанские националисты, включая данный персонаж, охотно рассказывают о трудностях обустройства дагестанцев, расселенных в 1944 году на территории ликвидированной Чечено-Ингушетии, а затем обосновавшихся в Хасавюртовском районе. Подробно описывается и помощь, оказанная чеченцам-акинцам. Они только умалчивают, что помощь, оказанная государством, вернувшимся из ссылки, не может заменить им родного крова, куда их не пустили. Отдельно следует сказать о наиболее многочисленном народе Дагестана – аварцах, расселение которых в северной части Дагестана произошло по историческим меркам совсем недавно. Начнем с того, что проведенный дагестанскими же учеными анализ топографии Хунзахского плато показал первичность на этой территории андальцев и андийцев. Андалальцев и андийцев. А появление здесь представителей североаварской группы говоров произошло много позднее. При том, что носители указанных говоров изначально локализовались южнее закатальских аварцев, ныне территории Азербайджана, и долгое время соседствовали с сахурцами. То есть нынешние северные аварцы изначально жили гораздо южнее. Одного этого факта достаточно, чтобы поставить под сомнение правомочность отождествления государства Серир исключительно с аварским этническим элементом, как это принято в современной дагестанской историографии. Тем более,
что границы Сериира доходили аж до приморской части Дагестана, которая являлась центром формирования кумыкского этноса. Не входило в состав Серира и Терско-Сулакское междуречье, так как его северная граница проходила по правому берегу реки Сулак. Стоит обратить внимание, что этноним аварцы имеет тюркское происхождение, так их называли кумыки. Даже во второй половине XIX века аварцами себя называли только жители Хунзахского плато. Все остальные в качестве этнонима называли названия своих обществ – Салатау, Кайсабули и прочие. Появление аварцев в Нагорном Дагестане грузинские историки, например, датируют периодом правления царя Гурама, это 570-е и 600-е годы нашей эры, когда произошла тяжелая война с туркменскими племенами аварами. По условиям мирного договора аваров расселили в горных ущельях Кавказа, а также в Хунзахе, где они и ныне называются аварами. Самых знатных же аваров царь расселил в Карталане и дал им княжеское достоинство. Это была цитата. В этой связи заметим, что воцарившиеся в Хунзахе аварцы являются этническими тюрками, и когда они ассимилировались с пришедшими с юга аварцами, вопрос открытый для всех. Общепризнанный факт, что значительная часть, например, андийцев ассимилировались с аварцами. На это указывает тот факт, что почти все наименования аулов, расположенных вниз по среднему течению андийского Кайсу, свободно этимологизируются с андийского языка. Еще один знаменательный факт. В Нагорном Дагестане, где ныне распространена аварская речь, встречаются и чеченские топонимы. Например, местность Саду-Майдан, недалеко от селения Аргвани, можно упомянуть и существующую среди аварцев этническую группу Сада-Келиду. И в первом, и во втором случае в основе лежит название чеченского тайпа Садой, относящееся к Чеберлоевскому Тукуму. Известно немалое число дагестанских преданий, согласно которым значительное число поселений Дагестана было основано или восстановлено выходцами из Чечни. Например, первый хутор на месте современного селения Алмак, разрушенного войском Тамерлана в конце XIV века, был основан выходцем из чеченского Харачой по имени Кекелей, которого сопровождали два его сына Келерды и Келемат. Их потомки основали в Алмаке Токум-Харачу. Согласно другой версии, два первых поселенца принадлежали чеченским тайпам Харачой и Чунгарой. Позднее к ним стали подселяться выходцы из Ичкерии и Ингушетии, а также из аварских обществ. Это была цитата. И такого рода дагестанских преданий немало опубликовано в самих же дагестанских источниках, между прочим. Добавим, что дагестанские источники датируют начало расселения аварцев в Салатаве не ранее XV века. В целом же формирование аварской народности, вобравшей в себя 13 этнографических групп, произошло только в первой половине XX века. Как вам это нравится? Отметим также еще одну особенность дагестанских и чеченских нарративов. В качестве первопредков дагестанцев и чеченцев выступают выходцы из области Шам, локализуемой на территории современной Сирии и прилегающих областях. Датируется эта миграция с VII веком нашей эры, и понятно, когда в чеченских нарративах завершение миграции происходит на территории современной Чеченской Республики. Но вот, например, в дагестанском сказании об основании аула Аргвани говорится о трех братьях, выходцев из Шама, первоначально обустроившихся на чеченской территории. Со временем у одного из братьев рождается сын, которого назвали Аргон по названию реки в Чечне. Через какое-то время братья окончательно переселились в Дагестан и основали селение Аргвани, название которого от имени Аргон считается чеченским. То есть предание говорит о чеченцах, ассимилировавшихся в Дагестане, и все эти нарративы аварцами заимствованы у чеченцев. Еще одна излюбленная тема данного персонажа приписывает дагестанцам исключительную заслугу в распространении ислама в Чечне. Исламизация самого Дагестана дагестанскими же авторами делится на два этапа. Первый – VII век и первая половина X века. Второй этап
вторая половина X, вплоть до XVI века. Таким образом, исламизация территории Дагестана растянулась почти на 1000 лет. Причем на обоих этапах первостепенную роль играли политические и культурные факторы, а не военное принуждение. Кстати, данный персонаж в своем позорном выступлении утверждал, что ислам на территории Дагестана распространялся с 8 по 14 века, а в Чечне он появился едва ли в конце XVI века. В основе утверждения, что чеченцы приняли ислам от дагестанцев, лежат все те же нарративы, а также принадлежность современных чеченцев к мазхабу шафии и суфизму, центром распространения которого был, как принято считать, Дербент. Но в Чечне есть суфийские ордена, которых нет в Дагестане, то есть у значительной части дагестанских и чеченских суфиев различные источники. При этом полностью игнорируется тот факт, что практически во всех средневековых городах Северного Кавказа наряду с христианскими храмами существовали и мечети. Напомним также, что исследования советского периода связывали распространение ислама в Чечне с золотоордынским, крымско-татарским и даже кабардинским влиянием. Не будем также забывать, что ислам был государственной религией Золотой Орды, между прочим. Наряду с этим игнорируется и свидетельство биографов среднеазиатского правителя Тамерлана, согласно которому перешедший на сторону среднеазиатского правителя сын правителя владения Симсим носил мусульманское имя Мухаммад. Мухаммед, сын Гаюрхана, повязавшись поясом повиновения и послушания, пришел со своим илем к подножию высочайшего престола и, удостоившись чести целования ковра, вступил в число слуг двора. Это была цитата. Напомним, что речь идет о событиях 1395 по 1396 годы, то есть это конец XIV века. Заслуживает внимания еще один эпизод, описанный теми же биографами Тамерлана. При осаде селений Ушкуджа на территории Дагестана, цитата, Шаукал Казикумухский и Аухарский с 3000 человек шел на помощь жителям Ушкудже, несмотря на то, что у них прежде было обыкновение постоянно вести газоват против неверных этой местности. Конец цитаты. Между тем, согласно преданиям чеченцев-ауховцев, их предки были мусульманами еще в XIV веке. То есть заверение данного персонажа и же с ним, что исламизация чеченцев началась не ранее XVI века, мягко говоря, не соответствует действительности. На самом же деле в XV-XVI веках завершается исламизация Аварии и одновременно в чеченской исторической области Нохчмох-Ичкерии, возможно, и даже в других территориях. Но и это еще не все. Достоверно известно, что в период арабо-хазарских войн, длившихся примерно с середины VII века до конца VIII века, мусульманские войска неоднократно вторгались на территорию Северного Кавказа и проходили от Дарьяльского ущелья до Дербента. То есть можно смело утверждать, что первое знакомство нахов с исламом произошло во второй половине VII века. Кстати, здесь можно сказать, что нельзя забывать и о закавказских нахов, которые к этому времени уже встретились с теми же арабами уже в закавказской зоне. И отток населения нахского из Закавказья шел аж до конца 17 века, если мне память не изменяет. Далее. Напомним также, что селение Аргвани было основано в середине IX века, а его основатели имели долгую остановку в Чечне, в том числе в области Нашх. Именно к этому времени и к этой области относится формирование 13 чеченских городов, с чем категорически не согласен Айтберов, например. Поэтому вполне убедительно выглядит точка зрения, согласно которой к концу XIV века в равнинной части Чечни уже несколько веков существовали локальные мусульманские общины. Можно не сомневаться, что эти общины придерживались мазхаба ханафи, которому до сих пор принадлежат кабардинцы. Надо полагать, что именно опустошение Чечни, произведенное армией Тамерлана, способствовало распространению здесь мазхаба шафия и суфизма. Наконец, обратимся к чеченским народным преданиям, согласно которым процесс принятия ислама однозначно связывается с миссионерской деятельностью отдельных проповедников, первыми из которых являются Абу Муслим, Термол,
Берсан или Берс, Мут и реже Бота или Бата. Наибольшая заслуга приписывается Термолу и Берсану, оба похоронены на территории Новчемохка, Чеченской Республики. Но в любом случае не так уж и важно, кто раньше принял ислам. Гораздо важнее, кто на деле следует его канонам, я так полагаю. К подтверждению этому приводится хадис из собрания Аль-Бухари, передающий слова пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Те, кто были лучшими в джахилии, будут лучшими и в исламе. Кстати, тут на память мне приходит высказывание имама Шамиля в последние его дни правления в чеченском селении Шали на сходе, где он говорил, я сейчас говорю на память: вы, чеченцы, светочи религии и опора мусульман, нет лучше вас. Всегда так говорится, когда им это нужно, когда им нужно что-то от нас. Однако данному персонажу явно недостаточно утверждения, что дагестанцы приняли ислам раньше чеченцев. Он взялся поставить под сомнение факт уничтожения чеченской и ингушской литературы, включая религиозные тексты во время депортации. Смысл его высказываний сводится к тому, что этого не могло быть, потому что нечего было якобы изжигать. Фактически он настаивает на том, что чеченцы на тот момент являлись бесписьменным народом. Тот факт, что имело место публичное уничтожение войнахской литературы, в частности, подтверждали многие свидетели из числа жителей Грозного, и что сжигать тоже было что. К сведению данного персонажа, история книги в Чечне включает историю печатной книги и отдельно историю рукописной книги. Первые печатные книги на чеченском языке с использованием оригинального алфавита на основе кириллицы появились еще в XIX веке и почти одновременно с аналогичными изданиями на основе все той же кириллицы. Например, Услар разрабатывал алфавиты для некоторых дагестанских языков, а в Чечне он основал школу обучения, в которой велось использование разработанного им же самим алфавита чеченского языка. И таких попыток создать чеченский алфавит на базе кириллицы с элементами латинского алфавита было несколько. Что касается арабского алфавита, он получал распространение по мере принятия ислама, о чем уже говорилось выше. Изначально это рукописные и преимущественно религиозные тексты, в том числе переводы на чеченский язык. Но существует и светская литература, в том числе тайповые и фамильные хроники, то есть тептары, разного рода акты, договора и прочее. В начале 20 века появляются первые печатные издания на чеченском языке. Например, чеченский букварь Таштамира Эльдарханова 1911 года с использованием кириллицы, но гораздо больше издана книг на арабской графике, не менее 15 названий как религиозного, так и светского содержания. Большинство этих книг на чеченском языке издал выдающийся чеченский богослов Сугаиб Мулла Гайсумов. О том, насколько широкое распространение получила рукописная книга на чеченском языке, косвенно свидетельствует тот факт, что в 1917 году в Чечне насчитывалось 180 духовных школ. То есть грамотных людей было вполне достаточно. Отметим, что рукописная религиозная книга просуществовала в Чечне почти до конца советской власти, так же, как и в Дагестане, кстати. С установлением советской власти в Чечне, как во всех автономиях Северного Кавказа, началось широкое издание литературы на местных языках. Ежегодно десятками названий и многотысячными тиражами издавалась учебная литература, произведения местных писателей и так далее. С началом депортации вся эта литература подлежала изъятию из всех учреждений и в первую очередь из библиотек, школ и учебных заведений, а также из личных библиотек. В спешке как раз их и сжигали на кострах, а вместе с печатными книгами жгли и все попавшиеся тексты на арабском языке из личных библиотек. По воспоминаниям потомков упомянутого выше, Сугаиб Муллы Гайсумова, например, в его личной библиотеке хранилось несколько тысяч рукописных и печатных изданий. Если учесть, что в 20-30-е годы XX века было репрессировано
более 1000 исламских духовных лиц, можно представить объем уничтоженных изданий. После депортации чеченцев какая-то часть чеченских изданий и образцов чеченской материальной культуры сохранилась в фондах Центральной государственной библиотеки и центральных музеев. Известно, например, что в фондах Российской публичной библиотеки имени Салтыкова-Щедрина долгие годы хранились издания неустановленной языковой принадлежности, которые, как выяснилось, впоследствии были написаны на чеченском языке арабской графикой. После восстановления республики многие годы ушли на восстановление фонда национальной литературы. Одновременно возрождалась и рукописная религиозная литература. Кое-что удалось получить из центральных государственных библиотек, получавших обязательный экземпляр всех печатных изданий. Так, в самом конце 1980-х годов в Чечено-Ингушской научной библиотеке имени Чехова, будущая Национальная библиотека Чеченской Республики, из фондов Российской публичной библиотеки имени Салтыкова-Щедрина было передано около 2000 дублетных изданий на чеченском языке, изданных по большей части на латинской графике, но были книги и на арабской графике. Эти книги составляли ядро отдела редкой книги Национальной библиотеки, в котором насчитывалось до 10 тысяч экземпляров, а в целом фонд национальной литературы составлял не одну сотню тысяч экземпляров, и все они сгорели при штурме Грозного в конце декабря 1994 года. Специально для данного персонажа сообщаю, что чеченские книги уничтожала не только советская и российская власти. Уничтожением чеченских тейпов и семейных хроник активно занимался еще имам Чечни и Дагестана Шамиль, под выдуманным предлогом, что они мешали распространению шариата. На самом деле чеченские традиции мешали установлению его личной власти, и, уничтожая чеченские тептары, Шамиль подрывал основу чеченской национальной идентичности. Намного легче управлять людьми, не знающими своего происхождения и родства. Поэтому попытки данного персонажа представить чеченцев как бесписьменный народ являются ничем иным, как продолжением политики Шамиля в отношении чеченцев. Но вернемся к выступлению данного персонажа, в котором он раскрыл замысел чеченцев пробить коридор к Каспийскому морю. Это, кстати, давняя фобия не только его, но и других дагестанских националистов. И понятно, почему о том, что чеченские поселения еще в XVIII веке простирались до Каспия, писали многие авторы. Приведем только два примера. Равинский отмечал, что остров Чечень лежит против обиталища чеченцев. А вот что писал Гербер. Жилища чеченцев простирались раньше от гор недалеко от Эндери, доходящих до самого Каспийского моря. До тех пор, пока в 1718 году посланы были туда несколько тысяч донских казаков, которые весь уезд Чеченской разорили и множество побили, а остальные потом опять собрались и уместились в всем невеликом уезде. Это была цитата. Есть и другие свидетельства такого рода, описывающие, как Российская империя в свое время зачищала Терско-Сулакское междуречье от неблагонадежных чеченцев и расселяла благонадежных дагестанцев. Но, возвращаясь к делам сегодняшним, стоит отметить, что ни разу руководство Чечено-Ингушетии и Чеченской Республики во все периоды не поднимало вопрос о пересмотре границ с Дагестаном. Но этот вопрос поднимало руководство Дагестана. По его просьбе обеспечить прямой доступ к высокогорным дагестанским колхозам к озеру Козяной Ан в начале 1960-х годов Дагестану был уступлен один из участков, прилегающих к озеру. И после этого чеченцы плохие соседи, да? И тем не менее, данный персонаж озвучивает фобию дагестанских националистов о тайных замыслах чеченцев пробить коридор к Каспию. И тут возникает вполне законный вопрос, кто он такой и почему он именно сейчас выступил с откровенно провокационными утверждениями. Что стоит за его заявлением? Что стабильная Чечня представляет угрозу для Дагестана? Сам он уже не одно десятилетие позиционирует себя прежде всего как общественного деятеля, считая себя едва ли не первым неформалом, постоянно напоминает о своей роли в деятельности Ассамблеи народов Кавказа и Конфедерации горских народов Кавказа, охотно рассказывает о своей роли в событиях в Абхазии, любит давать
эпатажные заявления типа Дудаев «Выбор чеченского народа» и в довершение всего объявляет себя ученым. Это все для привлечения к себе внимания, не более того. При этом его совершенно не смущает, что все эти ассамблеи и конфедерации крышевались Генштабом Российской Федерации, Министерство обороны Российской Федерации и ГРУ. Нравится это кому-то или нет? Я, конечно же, допускаю, что не все участники были в курсе этого дела. Не знаю, каким образом данный персонаж получил диплом кандидата философских наук. В свое время древнеримский философ Сенека утверждал: «Борода не делает философа». И это точно относится к данному персонажу, поскольку содержание его заявления ясно показывает, что он не является ученым, за которого пытается себя выдавать. Все, что выходит из его уст, мифотворчество, поставленное на поток. Могу ответственно заявить, данный персонаж не историк, не лингвист, не антрополог, не археолог, и не ему судить о научных методологиях. Нет у него должной для этого квалификации. Из его высказываний по истории Дагестана свидетельствует, что он не владеет источниковедением, историографией вопросов, о которых пытается рассуждать. Не имеет представления о сравнительном историческом языкознании и какими возможностями оно обладает. Нахватался фамилий общеизвестных исследователей и никому неизвестных авторов. Любит при случае взывать к Академии наук Чеченской Республики, но при этом ставит вопрос таким образом, как будто все достижения чеченской исторической науки должны проверяться дагестанскими историками, как будто дагестанская историческая школа – последняя инстанция. Как вам это нравится? К сведению данного персонажа спешу сообщить, что чеченская историческая наука сегодня развивается не только в Академии наук Чеченской Республики, и потому его призывы к ней бесполезны, хотя вряд ли это сообщение его обрадует. Что касается его популярности в определенных кругах и у блогеров, он обрел ее примерно так же, как главный герой романа Пушкина Евгений Онегин, который, как известно, умел небрежно в разговоре коснуться до всего слегка, легко мазурку танцевал и кланялся непринужденно, чего же более Свет решил, что он умен и очень мил. Так вот, данный персонаж готов говорить о чем угодно, но он не готов сознаться в том, что занимается нечистоплотной политической деятельностью. Впрочем, он и как человек нечистоплотен. Только этим можно объяснить его провокационное заявление в адрес чеченского народа. Абсолютно ясно, что его публичные нападки на чеченский народ являются целенаправленной провокацией, причем нападки ничем не спровоцированные. Одна из возможных ее целей, возможно, заключается в следующем. Недавние позорные инциденты в аэропорту Махачкалы, когда толпы возбужденных дагестанцев искали евреев едва ли не в двигателях самолета, и последовавшие вскоре нападения на православные храмы и синагоги крайне негативно повлияли на имидж Дагестана и вызвали обострение межнациональных отношений в самом Дагестане. И вполне возможно, мы можем допустить, что провокация, устроенная данным персонажем, имеет целью перевести стрелки на чеченцев и Чеченскую Республику. Так уже было, например, в Масхадовский период, когда перессорившиеся лидеры Дагестана, среди которых был и данный персонаж, призывали того же Басаева вторгнуться в Дагестан. Так они традиционно делали веками. Что последовало за этим вторжением, хорошо известно. Вина за все неурядицы на Северном Кавказе была возложена на чеченский народ. Основная масса населения Дагестана консолидировалась перед мнимой чеченской угрозой, а правящие элиты Дагестана сразу же упрочили свои позиции на федеральном уровне. Тот же способ был применен и в 1944 году, в период депортации. Имеются архивные документы, в которых руководство Дагестана, спасая себя, направляло в Москву рапорты о том, что борьбе с бандитизмом в Дагестане препятствуют чеченцы. И как проговорился данный персонаж, восстановление Ауховского района было частью подготовки к депортации чеченцев. Хороши соседи, да? Вполне можно допустить, что запустив через данный персонаж обновленный миф о чеченской угрозе,
Дагестанские элиты вновь пытаются консолидироваться на античеченской платформе, а заодно отвлекают внимание от процветающего в Дагестане пещерного антисемитизма. Сегодня мир и Россия находятся в такой турбулентности, что, возможно, дагестанские элиты уже разрабатывают для себя план «Б». Нет? Впрочем, чеченцам не привыкать. Дагестанские элиты начали эксплуатировать чеченскую угрозу еще задолго до эпохи Шамиля. Что касается лично данного персонажа, он профессиональный провокатор, шнырь и стукачок. Его якобы случайно утекшие в публичную сферу высказывания на грани призыва к межнациональной розни целенаправленная провокация. Не был бы таковым стукачком, уже давно призвали бы к ответу. Человек явно ходит под серьезной крышей и чувствует себя безнаказанным. Это очевидно. От себя лично, персонально в адрес данного персонажа могу сказать одно. Видимо, ты действительно произошел от того самого Лекана или Лека, имя которого Леонтий Мравели приводит в картлис Сфареба. Можете почитать, кому это интересно. Это имя, которое на просеверокавказском, провосточно-кавказском и пронахском, на любых хронологических уровнях реконструируется с устойчивым значением «раб». На этом все. Адекёл. Всех вам благ.